Для наших болельщиков, очевидно, новый вы человек. Если можно, представьтесь, пожалуйста, чтобы было понятно, кто вы, чем вы занимаетесь. Ну, с прошлого года вхожу как бы в тренерский штаб Сергея Петровича, помогаю в тренировочном процессе, в принципе, отвечаю за игру как бы в обороне, защитников. Вот. Сам я воспитанник Минского «Динамо», как бы долгое время играл там, потом была у меня кусочек карьеры в России. Ну, а по окончанию карьеры, как бы 8 лет я проработал в Федерации футбола в национальной сборной. Касательно, вот, наверное, не только по сегодняшнему матчу. Понятно, там какой-то конкретный поединок ничего глобально не решает в плане подготовки. В целом о том, как команды готовятся, какие-то, может, сложности, какие-то позитивные моменты, может, вы как тренер отмечаете, то, что незаметно простым людям. Ну, как бы готовимся мы согласно плану. Провели 2 турнира, были как бы новички и много на просмотре. Как бы уже подходит к завершающей стадии у нас, и как бы хотелось бы уже более, наверное, в следующей игре уже более будет конкретика по составу. Ну, доносим до ребят как бы свое видение, свои требования, главный тренер. И как бы придерживаемся этой, хотим, чтобы все-таки, может быть, уже более такие глобальные задачи мы решали и более уже получалось в игре. Ну, есть у нас еще время, хоть немного, но будем стремиться к этому, к кубковому матчу, чтобы мы подошли уже во всеоружие. Вот эта вся подготовка предсезонная более месяца уже идет. Насколько вот тот факт, что футболисты там на просмотр кто-то приезжает, кто-то позже присоединился, кто-то раньше, с самого начала работает, насколько это мешает, очевидно, в работе, то есть какие-то там планирование сложно осуществлять, да? Ну, как бы мы не то, что много у нас было на просмотровых, мы искали людей на конкретные позиции, поэтому доносили их свои требования, смотрели. Ну, кто-то справлялся, кто-то нет. Ну, думаю, все у нас получится. Вам, как вот вы говорите по поводу защиты, ваша, скажем так, специализация, много говорилось о том, какой вот Грананга. Приехал парень ниоткуда, очень классно себя проявил. Что вы можете по ему сказать, какие-то, может, тоже моменты подметить? Ну, как бы да, влился он неплохо и в коллектив, и с ребятами вроде мы видим, что он нашел общий язык. В тренировках выглядит неплохо. Ну, получил небольшое повреждение, сейчас бы как бы мы его как бы бережем уже более к официальным играм, но видно, что ну, как бы быстро он освоился и к нашим требованиям. Ну, выглядит неплохо. Уверенно, в первую очередь, и в работе с мячом уверенно, и ну, вообще выглядит неплохо. Насколько, в принципе, вот для защиты какая обойма нужна на сезон? То есть, когда стандартно есть понимание, что там 2 центральных, 2 на подмене, там, у каждого должен быть какой-то свой дублер. Сейчас это вот баланс он ищется, я так понимаю, да? Ну да, мы как бы на каждую позицию в обороне у нас по 2 человека, может сыграть по 2 человека, поэтому мы для этого и искали еще центрального защитника, смотрели. Но тут же еще и надо учитывать то, что с этого года и легионеров определенное количество, поэтому хотелось бы найти белоруса. Поэтому смотрим, пробуем. Думаю, что более-менее мы уже определились в линии обороны.